Здравствуйте, меня зовут Полина, и я хочу вам ответить на такой вопрос э, и привести примеры, э, где я встречала язык ненависти в повседневной жизни. В повседневной жизни я часто замечаю на улицах э, ущемление других религий и также ущемление людей с нетрадиционной сексуальной ориентацией. К ним относятся с непониманием и, я бы даже сказала, с какой-то ненавистью, я считаю, это, ну, это неправильно, так как все мы люди и каждый имеет право выражать свою индивидуальность так, как он хочет. Здравствуйте, меня зовут Богдан, я не раз видел ущемление людей, у которых нет постоянного места жительства, к ним относятся слишком стереотипно и принципиально, я не считаю, что это правильно, так как это есть дискриминация людей. Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Егор, это Иван, оператор Александр. Да, нам из ума не поступил такой вопрос: к чему придет обсуждению о языке вражды исчезнет ли эта тема или приведет она к чему-то страшному? Мы считаем, что она исчезнет, так как в нашем городе и может в области ну, особо не придает этому значения. Неважно, на каком ты говоришь языке, на русском или украинском, ну, относятся -то одинаково. Ну, то есть это довольно редкое явление в нашем регионе, и ну, мы считаем, что обсуждение, наоборот, еще больше утиханили эту тематику.